печатные машинки на празднике, во-первых, все опечатываются, не дай бог вы там информацию размножите. Ксерокс стоит за железной дверью. Спасибо. Давай, и вообще, человек, копирующий, производящий, распространяющий информацию, это самое главное зло и засада для той машины. Давай. Спасибо. Пас. Сюда. Просто давай, не сюда можете вписаться в эту историю. Вот пока... Северная Корея. Да, вот все.